Дмитрий Станиславович, непростое турне, два выездных матча, точнее полторы игры. Все ли здоровы? Что в команде происходит? Действительно тяжелый график у нас за короткое время. Три тайма. По состоянию здоровья есть определенные проблемы. Я надеюсь, до игры все удастся их решить. Много микротравм. После игры с Никополем, после сборных приехали ребята с микротравмами, поэтому Ситуация такая не совсем хорошая в этом плане, но я надеюсь, за еще сутки до игры все будут здоровы. И до игры в Николаеве, наверное, еще поправятся большинство. Волевая победа, как вы считаете, она даст тонус, потому что ну, было действительно много критики там, в адрес команды. Все все-таки думали, что Искадня Пародин будет выносить в этой лиге всех подряд. Но на самом деле оказалось не все так просто. Да, это как говорили, классики ожидания, но мы знали что нам не будет легко, знали, насколько сложна эта лига. Вот после игры настроение отличное, удалось добыться победы против очень хорошего организованного противника, который очень мотивирован был с нами. Вот я думаю, ну, этот положительный заряд он должен придать нам уверенность, и мы должны хорошо закончить остаток сезона вот эти оставшиеся игры поправка на поле будет там, потому что мы знаем, что особенно в последних матчах моментов масса забиваем не очень, да, и 45 минут плюс поле мы помним первую игру. Как будем бороться с автобусом, с полем и со всеми остальными? Так и будем, будем создавать давление, будем атаковать, будем играть, я думаю, агрессивно в атаке, создавать давление. Вот на поле мы повлиять не можем, нам нужно быть готовыми плотной обороне, к тому, что много человек будет сзади. И, ну, нам нужно быть удачными, рассчитывать на мастерство наших ребят, на то, что команда, может быть, тоже будет не совсем свежая. Я имею в виду команда противника, а мы, наоборот, у нас, наверное, все-таки более длинная лавочка. И я думаю, все должно закончиться хорошо. Ну и такой вопрос. Тренера не любят заглядывать, может быть, вперед, но у нас впереди Одесса, имеется в виду Кубок Украины. Вот эти два матча, если вот так весы все-таки да, ставить, куда больше все-таки уклон не рассматриваются, а ли они как генеральная репетиция перед Кубком Украины? Они будут такими, нам нет времени на подготовку, на какую-то... Такую, как мы привыкли, где неделя у тебя времени или пять дней. Нам нужно будет собираться вот эти три основные игры. Будем только восстанавливаться, только больше тактически готовиться. Будет это генеральная репетиция, но противник, конечно, совсем другой. Это та же Одесса сейчас, я думаю, в хорошем и психологическом состоянии, и с приходом нового тренера, наверное. новые идеи пытаются воплотить в жизни победа над Динамо и ничья с шахтером. Я думаю, добавляет им ну, очень много эмоцій. Ну, посмотрим, нам тоже я думаю, есть чем удивить. Как вы считаете, на Кубок Украины, когда приезжает команда украинской премьер-лиги, может быть и болельщикам все-таки удивить, потому что одна восьмая финала Кубка Украины, городская команда играет. Ждете ли вы чего-то особенного на дне парарения? Потому что на последнее дерби даже пришло не так много людей, а тут все-таки премьер-лига в гости. Посмотрим, мы хотели бы, чтобы пришли болельщики, чтобы пришли люди поболеть за команду. Тем более против команды Премьер-лиги, я думаю, должна быть какая-то ностальгия за тем футболом, который был. Поэтому было бы здорово, и мы хотели бы, чтобы пришли люди поддержать команду.